Добра чужого не желать, ты, Боже, мне повелеваешь. Но меру сил моих ты знаешь, мне нежным чувством управлять. Обидеть друга не желаю, и не хочу его села, не нужно мне его вала. На все спокойно я взираю, ни дом его, ни скот, ни раб, ни лес на мне вся благостыня. Но ежели его рабыня прелестна, Господи, я слаб. И ежели его подруга мила, как ангел во плоти, о Боже праведный, прости мне зависть ко блаженству друга. Кто сердцем мог повелевать? Кто раб усилий бесполезных? Как можно не любить любезных? Как райских благ не пожелать? Смотрю, томлюсь и вздыхаю, но строгий долг умею чтить. Страшусь желанием сердца льстить, молчу, и втайне я страдаю.